Так, наверное, пошло видео. Здравствуйте. Сегодня сразу расскажу. Вот я посмотрела ролик Александра Свияша по поводу храпа. Там и комментарии отключены, что меня очень удивило. Раз он просил помощи людей, тем более людей, имеющих образование. В данном случае вот откликнулась я, врач общей практики. И хочу сказать, что храпеть, в принципе, вредно для всех. Не только для окружающих в виде аудиального воздействия, но также храпеть очень вредно людям самим. Может быть даже остановка дыхания во время сна, что потом влечет за собой такие страшные последствия, как асфиксия. Поэтому я рекомендую в таком случае идти к лор-врачу, к оперирующему лор-врачу, лору-хирургу и, в общем, делать ринопластику. Ринопластику закрытую, то есть риносептопластику, делать риноскопию сначала. То есть там фонарик такой заходит и, как бы, проще говоря, снимает, что делается в носу. То есть та самая кривая носовая перегородка, которая, может быть, внешне нос выглядит эстетично, вот, но он может выглядеть не очень, как бы, вот внутри, он может быть неровным. И те ткани даже у людей неполных, то есть это присущая в основном храпливость, она присуща, конечно, полным людям, но неполные люди, обычные нормальные нормостейники по сочетанию как бы своих пропорций, тоже могут иметь особенности строения хоан носа, скажем так, как задней части, и что приводит это к храпу. Со временем у кого-то, допустим, нос, свод растет, и, в общем, это там все ровно, нормально, и при любом положении головы и тела не возникает провисание этих тканей, и храпа не возникает. У некоторых людей, наоборот, со временем, с возрастом возникает провисание. Ну, также еще хронические лор-заболевания. То есть это надо тоже все у лора пока уточнять. Вот. Человек мучается, но он как бы с этим живет, ну, как бы не придает действительно значения тому, а лучше всего провериться. То есть самое главное именно сходить к узкому специалисту, к хорошему лор-врачу, вот, и уточнить причину своего храпа, насколько это опасно для самого источника храпа. Одевать беруши, есть такой элемент, скажем так, в ушки одевают беруши, или, допустим, спать с наушниками в ушах, ну, это паллиативная мера, скажем так, эгоистическая, вот, скажем так, если этот молодой мужчина хочет просто себя обезопасить и не слышать чужой храп, то, пожалуйста, пусть спит с приятной музыкой в ушах, с наушниками, с хорошими, вот, хотя он тоже угробит себе слух, вот. Поэтому лучшим подарком для этой женщины это будет то, что мужчина все-таки возьмется за ее здоровье и поможет ей. Ну, операция стоит от 50 тысяч рублей и выше. Это я тоже проверяла, это я знаю. Вот, и как бы не всем это по карману, поэтому нужно подумать, если он бережет здоровье своей близкой, вот, помочь ей. Угу. Ну, квоты есть и государственные квоты, конечно, потому что, но в любом случае там реабилитация все равно пойдет. И я думаю, что лучше делать у хороших врачей и денег не жалеть. Вот я так считаю. То есть, но главное, чтобы, ну, и эстетически тоже это должно выглядеть очень красиво. Вот. Временная мера, которая, допустим, ослабит отек в этой области. То есть я как терапевт могу посоветовать препарат Синупред. Это препарат фирмы Бионорика, который можно давать в каплях. Он есть детская форма, это в форме каплей.
Есть взрослая форма в форме капсул, покрытых оболочкой. Вот. Можно перед сном съесть одну-две вот таких вот таблеточки. Они на травах, они как бы снимают отек слизистой. По утрам или в течение дня капать в нос капельки деринат, который улучшает клиренс, то есть чистоту слизистой оболочки носа. Но это как бы пока. Вот, все-таки самым радикальным методом при храпе. Не нахрапники вот эти вот, которые в аптеках продаются, они могут проваливаться. Человек может спать, он себе как инородное тело туда его загонит. Вообще ни в коем случае, ни в коем случае. Ароматерапия, да, то есть, допустим, дышать какими-то аромамаслами, которые сушат немножко слизистую носа, может быть, тоже можно, но это тоже, это опять же не оперативное, это паллиативное, то есть временное, подлатать проблему. А вот именно основная проблема, это все-таки оперативная проблема. Вот. Дыхание, дыхательная гимнастика Стрельниковой. Вот дыхательная гимнастика Стрельниковой. Какие-то иные дыхательные гимнастики, именно улучшающие носовое, мануальные техники, какие-то массажи, то есть точечный массаж, там это все, но оно все как бы помогает, это можно все попробовать. Вот. Но как бы современная медицина, современное вмешательство это оперативное все-таки вмешательство. Это такое, как говорится, испытание для человека. Ну что ж, я считаю, что стоит править, потому что у некоторых это бывает, и у мужчин они чаще занимаются, кто мужчины храпят, спортивный мужчина, все хорошо. Он занимался восточными единоборствами. Вот. Ну и вот как вот мне тоже, вот по носику ударили тоже. Вот. Ну вот мне говорят, что я храплю редко, значит, ночью. Вот бывает, что храплю, но это у меня связано обычно с насморком. Если у меня есть небольшое воспаление в носу, какой-то ринит возникает, у меня возникает храп. Если у меня его нет, то не возникает. Хотя пригородка кривая, вот я себе равнять ее буду однозначно. И скорее всего сама же пойду к какому-то лору, выступлю на видео. Вот одна моя знакомая Оксана, она тоже вот ходит ко всяким там специалистам и показывает результаты их на видео. Но в принципе я бы тоже не против была этот весь результат показать. Вот. А так, как бы я считаю, что надо за своим здоровьем следить. В любом возрасте, в любом. Вот. Желаю всем успехов, желаю всем относиться к вещам кауза каузарум, как говорят по латыни, то есть искать причину, а не бороться с последствиями. Вот. И храп, он не должен быть скандалом, причиной скандала в семье, как со стороны женщины, как со стороны мужчины. Вот, то есть, как бы, вот вам как бы подсказка. Спасибо за внимание. До свидания.